Европа Плюс. Радио номер 1 в России. Европа Плюс. Больше хитов, больше музыки. Радиоканал 79-й регион. Свидетельство о регистрации ЛТУ-27-20500 выдано Управлением Федеральной службы по надзору в сфере связи, информационных технологий и массовых коммуникаций по Дальневосточному федеральному округу 2 февраля 2015 года. Информационная продукция радиоканала предназначена для детей старше 12 лет. Европа Плюс Биробиджан, 79-й регион, 88,3 FM.